Настасія нам э, дасть відповідь на питання, коли продажі не працюють без маги. Я можу ответити на этот вопрос Ну так, не фону, ніколи, так. С форумом, обратную связь. Если кому-то сзади меня будет плохо слышно, то, пожалуйста, мне об этом скажите, потому что я себя могу слышать только тут. Я знаю, что после выступления Жени я вчера попыталась понять, почему нас сегодня ставят друг за другом. После Жениного голоса я говорю немного тише. Поэтому, если вам не слышно, то по возможности говорите об этом. Я постараюсь сделать так, чтобы слышно было всем. Всем еще раз здравствуйте. Всем, кто был вчера, здравствуйте теперь уже сегодня. Меня зовут Анастасия Номикова. Я сейчас немного расскажу о себе, для кто, кто не слышал, не знает. Я каждый раз пытаюсь придумать что-нибудь интересное для тех, кто уже слышал это все несколько раз. Поэтому постараюсь что-нибудь сегодня еще новое для вас сказать. Тема, о которой я сегодня вам немного расскажу, это продажи которые работают вместе с маркетингом и поддержкой маркетинга. Расскажу, наверное, на каком-то своем примере. Это будет больше мое видение. Здесь, наверное, тема будет отличаться от предыдущей, если вы меня также слышали. Здесь нет какого-то конкретного концепта этого же звонка. Возможно, где-то это те мысли, то видение, которое есть на сейчас, на данный момент у меня, к которому мы пришли в своей работе. И я хочу просто им с вами поделиться. Если у вас будут какие-то мнения с вашей стороны, мне будет в любом случае интересно их услышать и обсудить. А, тут еще есть такая картинка в sales маркетинг Мы когда-то на занятиях начинали а, с вопроса, как вы думаете вообще, на каком уровне должны сотрудничать сейлзы и маркетологи а, ну, давайте для начала я хочу вас узнать, у кого есть в компаниях и специалисты по продажам и маркетингу. Поднимите пожалуйста. Так, это 6, 7, 8, окей. У кого -то только sales? Ага, а у кого -то только маркетинг? Как -то есть у всех остальных? А? Что Так ты же у всех только по ходу времени. Я? Да, ну, то ну, есть три не раза уже, поэтому... все не а у кого есть все остальные? Или у вас вы исполняете роль все в одном? Ну, будем считать, что так. Я на самом деле начинала свою карьеру именно с маркетинга, с менеджера по маркетингу в стартапе. В 2007 году для меня слово стартап было стартап, ну и что. Поэтому сейчас это уже для многих выглядит как-то классно, здорово, прикольно, интересно. После этого я перешла, вообще должна была работать в Project Manager, но, наверное, по какому-то счастливому сечению обстоятельств я стала работать менеджером по продажам, а потом доросла до руководителя отдела продаж. В разное время у нас в компании, в компании, где я работала, в моих отделах работали с маркетологи вместе, по разным, в каком-то, каких-то разных сочетаниях. Сейчас мы пришли к тому, что Женя уже немного говорила о своем предыдущем докладе. У нас есть компания Next Gen Design, в которой мы профессионально занимаемся и продажами, и маркетингом для компании. Как это примерно может выглядеть, собственно, на основании какого опыта я сейчас тут буду говорить. Наш рынок найти аутсорсинг, он похож на какой-то восточный базар, потому что, э, ну, я думаю, все согласятся, что рынок высококонкурентный. Предложений от разных компаний очень много. Предлагают все совершенно разное, очень, э, наоборот, что-то очень похожее. Но предложений действительно много. И когда к нам обращаются компании или приходят за каким-то советом, за э, тем, что им нужно помочь продавать. Собственно, продажа это и есть основная задача, основная их цель. И иногда они приходят просто конкретно и говорят, Дайте нас, пожалуйста, нас там не особо интересует, каким образом это будет работать. Ну, первое дело, естественно, когда к вам обращается человек, который хочет чтобы вы нужно понять, что он делает, чем он занимается, что, собственно, нужно продавать. Я, наверное, в компании эти разбила на какие-то такие четыре группы, ну, для себя они примерно выглядят так. А, с самого начала очень часто компании предлагают просто ресурсы. А, ну, это может выглядеть как а, в какой-то степени азиатская модель, когда у нас, скажем, ресурсов очень много. Мы, а, как письма видели, получал кто-нибудь письма от компании из Азии, с такими что они предлагают, да? Это такой вот список Спасибо. технологий, а, еще лучше там добавленных ссыл, ссылок. Мне очень понравилось передать одно письмо на ты, ты, лист А4, которое на 80% состоял из активных ссылок на разные проекты. Половина из них правда не работала, но он может быть расчет был то, что никто не проверит. А, в чем смысл продажи ресурсов? Вы, по сути, продаете просто разработчиков, которые умеют что-то делать, умеют писать какой-то код. Я не говорю, что это плохо, или, допустим, я сейчас не говорю, наверное, о моделях и выставника. Я больше говорю о том, что когда мы с вами приходим к клиенту, вот примерно вот с таким оффером, и пытаемся продать просто аутсорсинг как таковой, очень часто это в них не ход, когда не При этом вот Женя уже говорил, я вернулась недавно из Минска, и мы с ребятами обсуждаем тоже концепцию, каким образом они работали и работают сейчас с клиентами. Они проговаривали, что они звонят многим компаниям и Напрямую предлагают им аутсорсинг. Просто как вот, ну как процесс или как способ заполнить э, там, свою команду какими-то ресурсами. Но проблема в том, что у них это не работает, и они, собственно, пытаются понять, что им с этим можно сделать. Проблема в том, что за продажу ресурсов вы не сможете получать много. Мы уже говорили, на прошлой конференции цель была как раз. Борьба за большие рейты, за высокие рейты. Просто продавать классные ресурсы, вы, по сути, конкурируете с подбором персонала в другой стране, вы конкурируете по навыкам ваших рекрутеров, которые могут нанимать каких-то ребят, каких-то классных там или не очень. Но ваша до добавочная стоимость, которую вы добавляете к этим ресурсам, какая она? Вы берете людей, вы их садите, даете им рабочие места, и в принципе это самое основное, то, что видит клиент, когда вы ему просто предлагаете ресурсы. По большому счету, когда мы начинаем мы пытаемся вместе с ними прийти к тому, что же они такого могут делать классно и могут делать только... Я думаю, смотрели все да, фильм «Железный человек» первую часть. Да? Помните, там был такой момент, когда Тони Старка вывезли в пустыню, где-то вот как раз оттуда, когда он собирал свой костюм, он паял его сам там, по каким-то своим там, старым памяти, по каким-то чертежам, что такое он делал. Наверное, помните, если видели этот фильм. А, по сути, как бы он сам по себе, он носитель какой-то какой информации, каких-то знаний, которые он может восстановить, неважно в каких обстоятельствах, где он находится. Он что-то знает. Он уже это делал много раз, и он смог это сделать снова, ну, в общем, дальше я не буду вам рассказывать. А, суть этого фильма, но суть в том, что в этом человеке эти знания уже есть внутри для того, чтобы ему повторить, сделать что-то потом аналогично ему особенно уже ничего не нужно, он может сделать из каких-то подручных средств. В какой-то степени здесь есть аналогия с тем, почему э, сейчас и сегодня на конференции многие говорят о том, что нужно искать себе какую-то вертикаль доменный опыт. Это то, каким образом, в принципе, то, почему клиенту это важно. Потому что он знает, что ваша команда уже один это сделала, и при других каких-то обстоятельствах, неважно, какие они будут, она сможет повторить этот опыт с меньшим количеством ошибок, проблемы, возможно, даже уменьшим каком то количестве ресурсов. Эм, здесь сегодня в зале этого человека нет, я думала, что если он будет, я как раз его на расскажу. Мы когда-то, когда пришли к такому домино, то мы обсуждали эм, с ребятами такую технологию, эм, что такое NFC, ты не слышал? Да? Эм, как раз вот есть одна команда, у которой классный очень опыт именно с э, отличными модулями. И они как раз вот с, по, по своей доменной экспертизе, независимо от канала продаж, там, биржи или еще что-то, они выбирают практически все проекты. Они выбирают их, потому что они работают с этой технологией какое-то время достаточно долго. Они знают, каким образом она интегрируется там, в вопрос, решать вопросы безопасности. Они знают, каким образом опять-таки их технический опыт и знание, как можно работать с NFC-модулями, оно может помочь нескольких определенных бизнес-доменов, бизнес-сфер. И доменный опыт здесь имеется в виду как раз опыт в каком-то бизнес-домене, о котором вы можете говорить. Но опыт в бизнес-домене просто так донести, особенно когда вы звоните человеку, пишете или каким-то образом работаете, занимаясь только продажами, не имея при этом никакой маркетинговой поддержки, очень сложно. Я в конце покажу схему одного из маркетинговых материалов, к которому мы пришли для того, чтобы показать максимально высокий доменный опыт. Домена. У нас был как раз вот кейс, когда для того, чтобы продавать компанию, у нас была команда и больше ничего. У нас был список проектов, которые мы не можем показать, потому что они все под И есть куча ресурсов, которые все это знают, их нужно продавать. Вот как мы сделали кейс, стадис, которые нам помогли в дальнейшем эту команду продавать, я чуть-чуть дальше на одном из слайдов покажу. начинаем обсуждать различные модели, как же можно добавить какой-то значимость для нашего клиента. Эм, сейчас приходим все больше к тому, что следующий уровень вот, по порядку, от того, что мы просто продавали ресурсы, мы продаем ресурсы с доменным каким-то опытом, следующий какой-то шаг, когда мы можем продавать больше и дороже, когда мы можем предложить клиенту какой-то консалтинг. Плату, на Причем консалтинг здесь имеется в не виду не столько технический, как э, работа именно с техническими ресурсами. Насколько это может быть даже бизнес консалтинг Если вы тоже слышали, сегодня уже был доклад у Валерии по диджитал агентству. Точно так же есть многие компании, которые заходят и работают с консалтинговыми компаниями. В чем, в чем их плюс, ну, в чем их значит? Консалтинговые компании, опять-таки, могут заходить в какие-то крупные бизнесы, достаточно большие на уровне enterprise, без каких-то особых проблем, и они могут рассказывать то, каким образом людям да, нужно строить бизнес, а технологии здесь выступают только как какой-то дополнительный эээ, процесс, который они, им нужно отдать на аутсорс. И, соответственно, за то, что за консалтинг, естественно, платится намного больше, но опять-таки для того, чтобы продавать консалтинг, вы должны быть экспертами в своей области, в своем бизнес-домене или в своем каком-то домене. Для того, чтобы быть экспертом, уже тоже сегодня об этом многие говорили, об этом, в принципе, сейчас говорят для того чтобы показать, что вы что-то знаете, вы участвуете в разных мероприятиях, вы где-то выступаете, вы делитесь своими какими-то знаниями, потому что без этого вам вряд ли кто-то придет, узнает и поймет, что вы действительно в чем-то таком разбираетесь. Ну и скажем, если или пофантазировать, для меня сейчас, если честно, то что может быть дальше, еще выше, шире этого консалтинга, то есть что еще можно продать больше при поддержке какого-то совершенно полномасштабного маркетинга на другом уровне. А, пока что это там, то, что я видела когда-то в фильме, если знаете, есть такой фильм «Семейка Джонс». Кто-то его, нет? нет скажу, кто такой? Ага. А, фильм, основная идея в том, что а, стали продавать не просто рекламой, а, не помогать подбирать продукцию, не просто благодаря рекламе, а создают искусственно семью, и продают ее образ жизни. У нас у всех есть какой-то да, идеальный портрет, к чему мы стремимся. И эта семья своим образом жизни продвигает разное количество товаров. То есть они там, не знаю, вот а, глава семейства, женская его половина, она носит определенные там, спортивные вещи, и все соседи по новой деревне потом хотят одеваться в потому что она выглядит лучше всех. Отец играет в гольф, он продает там, клюшки тем игрокам, с которыми он вместе играет. По сути, здесь уже все выходит на, на уровень того, что вы опять-таки не продаете какую-то отдельную технологию, вы продаете какой-то образ, как, как мы здесь, образ какой-то семьи, идеальной, к которой мы все стремимся, и мы продаем там, то, каким образом эта семья может жить, какие-то атрибуты, которые могут помочь вам вот этой картинке идеально прийти. Ну это, скажем, какая-то такая фантазия или проекция, которая может быть, если отвечать на основной вопрос когда продажи не работают без маркетинга, то я вам скажу, что в IT-аутсорсинге и вообще в сложных продажах в IT, они здесь сложные, потому что я почти не слышала, и мы, мы будем привести примеры, отдельный финиш бизнеса, где у вас сделки будут закрываться очень быстро и без особой какой-то поддержки маркетинга, это там, доведенные до автоматизации проекты, которые горсткой занимаются, там, скажем, даже можно это делать без поддержки входа отдела продаж на уровне автоматического оформления отправки заявок, то в ситуации, если вы хотите продавать свои знания, свои сложные услуги, то поддержка маркетинга и поддержка продаж друг друга, она в принципе необходима для того, чтобы вы могли донести до вашего клиента опять-таки всю основную мысль, которая сегодня говорят буквально на каждом докладе. То как вы можете решить его определенную проблему. Причем не просто как вы это можете сделать в принципе, а то, как вы это уже делали раньше и как это может помочь клиенту на ваших новых следующих проектах. Если рассмотреть плюс-минус э, средний такой цикл продажи, который там у нас начинается с установления контакта, выяснения потребностей, презентации, э, ответов на вопросы работы с возражением, ну и, соответственно, дальше заключение сделки и процесса внедрения вашего решения, которое вы клиенту продали маркетинг вам может помочь как минимум перед установлением контакта, когда он работает над сегментацией вашей базы, то, о чем говорит Женя, то, что, нужно, то, что вы можете выбирать очень тщательно, в каких компаниях вы можете стучаться, от этого это не значит, что у вас будет результат хуже, это значит, что вы будете делать более целевую удары, у вас будет более целевые облака. На этапе установления контакта, когда вы делаете свою какую-то домашнюю работу, вы изучаете, как конкретно ваш метод опыт может помочь вам в этой компании. И установление контакта вы говорите не о себе, о том, что вы умеете, а о том, как то, что вы умеете, может помочь данной конкретной компании. Естественно, на этапе презентации, когда вы показываете классный кейс, классный материал, вы можете это все подтвердить э, вашей компании, с которой вы сейчас работаете. Про кейс-стадис это примерная схема, таким образом мы решили один из основных вопросов в компании, когда нам нужно было презентовать наши проекты, наш опыт, о которых мы не могли говорить а, или показывать ссылки, о которых мы не могли говорить именно языком брендов, то есть мы работали с такой-то компанией, с такой-то компанией. А, мы, в принципе, вынуждены пришли к такому шагу в составе таких документов, как это примерно выглядит. Мы писали обезличенные кейсы а, по различным проектам. Они состояли из какого-то описания, то есть обязательно из ну, первых трех предложений вашему клиенту должно быть четко понятно, что вы сделали, из чего состоит проект, какие возможности вы реализовали, что было вы не сделано. Ваш изначальный запрос, ну это, знаете, что это вроде сочетания форума и это как проблема, в принципе, да. У американцев в англоязычной американ американце, среде форума означает, конечно, какой-то коллапс мирового масштаба, мы говорим о каком-то первоначальном запросе, и важнее показать, с чем пришел ваш клиент, и каким образом то, что он хотел изначально, вы превратили в то, что ему было нужно. Описываете какой-то solution, который вы сделали, причем это может быть как технический solution, так и бизнес solution, к которому вы пришли с вашим клиентом. Технологии, которые были использованы, и команды. А, мы когда-то экспериментировали, пробовали добавлять сюда количество часов или количество людей, скажем так сколько дорогие, какое-то количество там, времени на это было затрачено, но клиенты всегда пытались сами посчитать, сколько стоил проект. Обычно это им ничего не давало, кроме того, что они получали какую-нибудь цифру, она им на это нравилась, им это не нравилось. Но по факту это не давало ни нам ни ничего такого, поэтому мы оставили команду просто как состав, чтобы они понимали, какие задачи мы решали. Что это будет дизайн, девелопн, бизнес-анализ, тестирование и что-нибудь еще подобное, что что в этом могло, могло быть. Это пока это только один пример одного документа, который для нас, в принципе, долгое время он решал какие-то основные задачи, которые нам были нужны в работе с клиентами для того, чтобы классно показать опыт, который у нас есть, и донести нашу какую-то мгновенную экспертизу именно до тех людей, с которыми мы работали раньше. У нас, таким образом, когда мы составляли эти документы, у нас четко прорисовалось несколько направлений, по которым мы хотели и могли бы работать с нашими клиентами. И, соответственно, нам уже не нужно было особенно отдельно продумывать, какой будем, с каким сегмент рынка мы сейчас будем работать. У нас получилось несколько кейсов с несколькими проектами внутри каждого, и мы фактически просто работали четко по тем доменам, которые мы развили за последнее время. В принципе, помимо того, что э, сейчас очень активно развивается опять-таки направление контент маркетинга, -маркетинг, инструментов сейчас на самом деле очень много. Э, самое главное понимать, что для того, чтобы вы могли продавать э, классно услуги по IT ресурсам не только как э, ваши ресурсы, а продавать целые, целые решения, вам для этого нужно использовать маркетинг не просто как всего оптимизацию для вашего сайта получения входящих запросов. Вам нужно формировать у клиента свой какой-то портрет, это то, что позиционирование ⁇ это в принципе все, все то, о чем говорит маркетинг в целом. И если вы хотите показывать себя, допустим, как эксперта в какой-то отрасли, о том, о чем мы тоже сегодня уже говорили, можно не только пробовать участвовать в каких-то разных мероприятиях и где-то рассказывать о том, что вы уже умеете. Вы можете это начать делать просто на своем... На своем какой-то на своем сайте, э, создавая какой-то контент, который вашему клиенту несет информацию о том, что вы умеете, и как вы уже решаете те проблемы, которые решаете сейчас в вашем клиенте. Э, в принципе, все. Я, по-моему, почти уложилась. <мышляет> Но, прежде, я, да. У был опыт денег, В агентств? Да. А, опыт сотрудничества с консалтинговыми агентствами, да, был. Причем консалтеры а, работали в Германии, и они как раз специализировались на, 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 на очень узкой теме а, бизнес-моделирования и, в принципе, софта для моделирования различных процессов. Да -да -да. И вот именно на основании вот этого узкого доменного опыта с этими агентствами, с консалтингами, мы сотрудничали, работали, и от них приходили вот как раз вот очень такие вот профильные проекты. Самое смешное, что вот э, мой отношений с ним показывает, что они вот э, цитируют именно в том направлении, в котором у них есть подрядчик. буквально то, что не смотрят, как будет лучше для клиента. Да, ну, не чуть -чуть. на четвертом уровне мышления, как, говорили говорим в соседней аудитории. А главное то, чтобы удовлетворить нужды своих подрядчиков. Ну, на самом деле, мы не могли здесь, там, в будут посмотреть, там, что он еще есть, пытаются же, удобнее, выгоднее советовать. Но кейсы такие были. То есть все, с все с концентрами получалось Супер. А какие клиент, для клиента получают какие стадии? А, ну, в этом конкретном выпадке, когда мы э, распределяли кейсы, мы э, были какие-то стадии для клиентов, что Яких ми саме а, активно залучали до, до роботи з нами, а, кейси ми давали, коли ми працювали на біржах інколи у першому листі у додатку. Ми давали якийсь короткий такий. А, ну, спочатку це був якийсь description, там можливо, навіть перше, перше речення з ньому. Ми давали його саме у листі, ми давали їм посилання або якесь пояснення, що додаємо до нашого листа, ще на кейсі, якщо ви хочете подивитися кейсталіс. Вони також лежали на сайті. На сайті, да. на, сайті. А, на сайті була сторінка з короткою версією, коротшою версією цих кейсів та лінк на вданому на, на сайті самої компанії. В вільному, вільному доступі. Але я знаю, що а, компанії потім робили і тестували, закривали доступ до кейсів, і хто, хто просив доступ, давав свої Потім його контактували, питали, що вам цікаво здалося. Якісь кейси, але не в такому вигляді, як я зараз запропонувала, а лише такі тізер до кейсу. У перший лист особливо це коли був холодний емей, туди вкладали якусь фразу, якого результату нам вдалося досягнути завдяки ось цьому проєкту як кінцевому кейсу. І потім вже, якщо клієнту було цікаво, ми давали йому кейси або презентацію. Кейси робились як один великий ПДФ для всіх чи окремо проект окремо на кожен проект і відбудували для кожного клієнта окремо. Я, якщо чесно, я не розумію а, сенсу робити, є такий документ про файл компанії, профіль компанії, коли в ньому є, є якась просто загальна інформація щодо технології, що ви вмієте робити. А, але якщо ви не працюєте з такими компаніями, які постійно цей документ не турбують, я не бачу. Ми робили лише окремим файлом, тому що там цього клієнту буде цікаво, там ось цей ось стейкейс, а для цього клієнту ось тут ми робили як його широку, а от тут ми робили ще щось подібне, тому ми підбирали їх кожен раз, кожного попередньо.